Это река Кубань. Берет начало с подножия горы Эльбрус и течет вниз по горам, по долинам, по Краснодарскому краю, по Ставропольскому краю, орошает земли, поет людей, радует людей. Ну, такая вода у нас чистая, святая, целебная. Кубань. Ой-ой-ой, красота какая. Скоро весна. Уже кое-где, посмотрите, травка зеленая пробивается. Наверное, уже в горах и подснежники есть. Пойду собирать подснежники. Это Кубань наша. Мини-тауну, тюмиш толкун саламы болып, сен ағаса орус түзлеге. Ой, Кубаным, Карачай Кубаным, саламын курумай сарцын өмірлеге. Посмотрите, ручеек отбился, назад как будто течет. Вот, как интересно. Это то, что я спел, это стихи мои, музыка моего бабаханчика Фазили Бадаховой. Кубань, наша Кубань. Я увидела, посмотрите, кто-то деревца посадил. Обращать начали внимание. Молодцы, вон еще ограждение из палочек сделали. Хоть бы никто не сломал. Вот они. Это орешники или что, не знаю. Ну вот посадили деревца. Вот они какие красавицы. И это кто-то здесь вырыл домик себе. Это наша Кубань. Протоки. Течет вода Кубань реки, куда велят горцы. А то там написано было большевики. Куда карачаевцы велят, туда бежит река.